Половина 12-го, поднялся ветер. Такие порывы были. «18 марта. Всем привет из Бессарабии. Ветер всю ночь дул, то утихал, то усиливался. А я смотрю на небо и на быстро плывущие облака. Такой ветер сегодня. Хоть солнышко выглянуло, уже как-то покомфортнее во дворе стало. Я сейчас хочу сварить легкий супчик. Вот та рыбка, которую я вчера открыла, будет кстати. Овощей нарежу. А консерва уже содержит лук и морковь. Ну, что еще можно? А, перчик у меня есть замороженный. Посмотрю. И будет хороший легкий рыбный супчик. Сегодня у меня по плану территория перед домом. Вот это сзади меня. Нужно чуть-чуть скопать, разграблить, мусор убрать. Дальше. Что еще? Что еще я хотела? Ой, еще какие-то два дела я уже и забыла. Ну, все потихоньку, постепенно, думаю, управлюсь. Распаковочка будет вечером. Почему, вы поймете позже. Ну, и для моих новых зрителей немножко о себе. Меня зовут Галина, живу в Измаильском районе Одесской области. У меня блог обо всем. Об обычной жизни в селе, о моих путешествиях, об интересных людях, проживающих в нашей прекрасной Бессарабии. Есть и шуточные видео. Заходите, подписывайтесь. Всегда рада новым зрителям. Стараюсь отвечать на комментарии. Оставайтесь со мной и не переключайтесь. Вот такой супчик получился. Приятно пахнет. Я думаю, будет вкусный. Сейчас пообедаю и с Дунаем гулять. Сейчас будет возвращаться. Проверяет, иду я или нет. Ну как вам качели, лавочка, как это назвать? Мне так нравится. Возможно, где-то не идеально прокрасила, потому что приходилось подлезать где-то какое-то пятнышко от шоколадной краски. Но оно совершенно не видно. Вот это не пятнышки, это дерево. То есть все выглядит очень гармонично, и учитывая тот факт, что эти качели, точнее каркас тут, собственно, остался, я уже хотела выкидывать, то, ну, это идеальное решение. Вот так отойду, покажу. Ну, и как гармонично вписалось пространство. Вот это вписалось. Почему я сказала вписалось? Вписались. А, лавочка. Ну да, если назвать лавочкой, то вписалась. Если качели, то вписались. Короче, занесло меня. Впереди порядочек сделала. Дунай. Вот там вскопала. Да, приходится периодически вскапывать, потому что Дунай утрамбовывает до состояния цемента. А здесь просто выгребла. Дунайкин мяч. Все, мы идем гулять. Ветер целый день. И такой, знаете, пронизывающий, холодный, приятный. Смотрю, как нам с Дунаем лучше идти. Знаки, по идее, сейчас быть не должно, с которой Дунай периодически вступает в диалог. Через дорожки
ходит. Но Дунай не нападает, если что. Но пытается общаться. Нельзя, Дунай, нельзя. Пошли, Дунайка. Дунай нельзя. Все, вот так. Сказала, он отошел. Дунай, ко мне. Ко мне. Вот так. Аккуратненько. Он же у нас молодечек. Заброшки остались сзади. Я уже соскучилась за этими местами. Родное же, все свое. Самое красивое. И по нашему морю соскучилась. Нужно будет на днях съездить, посмотреть, что там и как. Сейчас разворачиваю камеру. И будем любоваться картинами Бессарабского края. Дунайчик. Летит, летит. Ой-ой-ой. Прошло несколько дней после нашего возвращения из Египта. Впечатления сформировались в единую картину, и я могу сделать окончательные выводы. Первое, что я хочу сказать, хорошо, что есть YouTube, как хорошо, что есть блогеры, которые показывают, рассказывают, предупреждают, советуют. И благодаря многим роликам, которые я пересмотрела, я летела в Египет уже с определенным багажом знаний и знала, как вести себя в отеле, на рынке, в других местах. Конечно, всего знать невозможно. Кое-что для меня было открытием. Возможно, я просто этот момент при просмотре роликов упустила. Ну вот, например, чего я никогда не сделаю во время следующего тура в Египте. Никогда не поеду на обзорную экскурсию. Я сейчас понимаю, что это развод на деньги, даже при том, что экскурсия была бесплатной. Люди попадают в магазины, их умело обрабатывают, и в результате происходят покупки, которые, по сути дела, и не нужны были. А если и нужны были, то по завышенным в несколько раз ценам. Вот так произошло с вот этим огромным магазином Нефертити. Я вскользь сказала, а сейчас немножко подробнее расскажу. Так вот, сначала нас завели в комнатушку, где, ну, я надеюсь, это правда было, что консультировала врач, надеюсь. Так вот, насколько она грамотно манипулировала сознанием, к концу, ну, где-то 5-7 минуты, и я, и муж, блин, как мы раньше жили без вот этого масла, без вот этого средства, без той мази. И вот так постепенно мы вышли из этой комнатушки, уверенные в том, что нам нужно обязательно купить кучу разных средств. Мало того, нам вручили распечатки, типа брошюр, с кратким описанием каждого средства. Вот. К счастью,
В общем, практически покупка состоялась, между прочим. Не буду рассказывать подробностей. Но она практически состоялась на немалую сумму. Но что-то у меня щелкнуло в мозгу. И я отказалась от всего. Я не знаю, что это было. Но мне кажется, вот эти все менеджеры, продавцы обладают определенной психологической закалкой и владеют разными способами влияния на психику человека. Вот так. Я потом видела, люди выходили с полными пакетами, маленькими, большими, и мне как-то немножко жаль было. Хорошо, что у меня сработала защитная реакция, и в итоге то же самое масло черного тмина я купила в аптеке, хорошей аптеке, где ценники выбиты прямо на коробочках, на бутылках. Буду делать распаковку, обзор и покажу, как это выглядит. Так вот, в Нефертити масло черного тмина, которое нам говорили, это совершенно другое, нежели продается в аптеках. Тут оно лучше, тут оно правильное, а там не настоящее. В общем, обработка шла полным ходом. Так вот, в Нефертити пол-литра масла стоило $50. А у Миши в аптеке мы купили $27 литровая бутылка. Употреблять по чайной ложечке утром перед завтраком. Я читала, смотрела ролики. Это действительно полезная вещь. Конечно, от всех болезней она не излечит, но в качестве профилактического средства хорошего и поддержания здоровья очень даже. Ну и, друзья, чего я еще не сделаю в Египте никогда? Никогда не буду заказывать фотоуслуги. Кучу денег заплатить за то, чтобы скинули фотографии чужих людей, я потом поняла, как это работает. Человек фотографирует, фото, кстати, не очень качественные, в некоторых случаях даже совсем некачественные, фотографирует, снимает видео, оформляет это в одну папку, и потом, вот, допустим, заказала 10 человек фотоуслуги, им все это скопом скидывают. И по барабану, что среди, по-моему, там было 25 фото, 2 фото наши, остальные чужие. Зачем они мне? Вопрос, да? Из видео, смонтированного по шаблону, я взяла 3 эпизода, там, где мы появлялись, и вставила их в короткий ролик, шортс, загрузила на YouTube. Благодаря этому останется какая-то память. Вот такой урок, который обошелся недешево. Ну, это общие впечатления, выводы, которые помогут при планировании следующего тура, если он состоится. Не, давайте так, когда он состоится. И во время пребывания в Египте. Вот так. Надеюсь, не сумбурно рассказала. Слушайте, какой ветер холодный. Долго гулять мы не будем. Сейчас минут 5 еще побудем и возвращаемся. Там где-то что-то горит. Видимо, или камыши. Начинается сезон. В это время часто можно увидеть, как горят камыши. Ребенок радуется. Все, друзья, буду завершать свой монолог. Жду вас вечером
в ролике, нет, не на прямом эфире, чуть не сказала, на стриме. Постараюсь, да, к вечеру смонтировать ролик распаковку. Покажу сладости, которые привезла. Покажу препараты, которые купила в государственной аптеке. Но это, кстати, условное название. Не всякая аптека государственная, которая так называется. Просто на будущее, чтобы я не забыла, еще раз. Ищите аптеки, где цены указаны на коробочках. Они прям отбиты вот там. Не наклеен какой-то ценник, а вот цена единая целая с коробкой. Я покажу сегодня это. Ну и будет обзор чемодана и рюкзака в исполнении «Нет, не меня». Это все вы увидите, если вечером посмотрите ролик. А сейчас всем пока-пока. Мы с Дунаем возвращаемся, потому что холодно, неприятно. И я жду человека, который должен прийти с. До встречи!